Casatono, Vita Pumacaro. E chiuto. Allora Arion non è se poco. Macaro va dare. O dare nere che storto sto tutto. E tu 14 secondi non è go. Я видел, как приходят люди молодые, как, им, как их судьбы ломаются. То есть их моментально, значит, ставят под давление, то есть начинают кричать, оскорблять такого плана. Поэтому мне это было все дико. А как вы хотите добиваться побед в таком виде спорта, как хоккей? Вы думаете, мы такие все хорошие, такие все добрые, все такие, ну, фанаты хоккея. Поэтому Тихонов и вел так нас с собой. Просто надо учитывать, что мы все еще русские люди, советские люди. Ну, если не будет результата, спрашивают, в первую очередь, с кого спрашивают? С главного тренера. Кого снимают в первую очередь? Главного тренера. Once upon a time, the Soviet Union was the greatest, unbeatable. Five men were the heroes of a nation. Крутов, Ларионов, Макаров, Фетисов and Касатонов. A propaganda showpiece for an imperium that fell apart. They were the best of friends, but split up when four of them protested against the Soviet system. That conflict is still alive, but it's put aside as the new Russia tries to regain its status as a great power. Slava Fetisov was the captain of the team. Today, his place is on the Tribunal of Power, as the Minister of Sports in Russia. In his new team, there's still the extrovert, social Sergei Makarov, and the bashful and loyal Vladimir Krutov. If someone had told Igor Larionov 20 years ago that he would have a long and successful career in the National Hockey League, he would have treated it as a bad joke. He always had a mind of his own. Already in school, he got into trouble for writing an essay critical of the USSR. Yet he became one of the most celebrated heroes of the nation. Now he is a man of the world and a wealthy professional athlete. Come on, move your feet, Halifan. Move your feet, move your feet! Alexei Kasatonov loved life in the Central Army Sports Club, CSKA. He was a communist and convinced of his country's superiority. The army team and its coach, Viktor Tishonov, became like a second family to him. But he too ended up trying his luck in America. After his NHL career, he makes a living teaching Russian skating skills to children. He stayed on in the USA without really settling in. Мы ничего не разбираем, как бы все так в состоянии таком, что. And he has no contact with his former teammates. Вот интересно. Так молоды мы были. To create the perfect sports machine, the Soviet Union drafted its best hockey players into the military.
Since the country had compulsory military service, the Red Army Club could more or less force young players to join. They became hockey soldiers. Мы начинали с детей, так как я начинал, например, с Макаровым, с Фетисовым, с юношей. Потом появлялись, то есть мы переходили на следующий этап. Я уже играл, например, с Крутовым, с Ларионовым. И когда уже мы все были собраны Тихоновым в ЦСКА, он решил, вот, даже несмотря на тот наш довольно-таки молодой возраст, поставить всех вместе. И мы проводили очень много времени вместе. И здесь складывались уже эти взаимоотношения, которые переходили на игру и давали результат. Это было в 81 году, когда я был приглашен на сборы в сборную Советского Союза для участия в чемпионате мира в Стокгольме и в Гетеборге. Значит, впервые оказался у Тихонова. То есть впервые посмотрел, как тренируются мои кумиры. Не совсем хорошее то, что я привык у себя в клубе. Потому что моя команда, она профсоюзная, она не армейская команда. То есть у нас там нету полковников, не было лейтенантов. Вот, то есть даже в своей команде у меня было полное уважение со стороны тренера. То есть не было, чтобы на меня кто-то там кричал, там, оскорблял меня, там, унижал. Вы проходите, вы сюда. Да-да, мы за вами. Нет, я в раздевалку пойду. The Soviet Union also raised Viktor Tikhonov. He's a product of the whole post-war era. A survivor who knows what is expected of him. Victories. Second places are losses that might cost the nation prestige and himself the job. In 1980, the USSR had traumatically lost an Olympic final to the USA. Something had to be done, and Tikhonov took a gamble. His best line was getting old, and he was constantly asked who would replace them. Виктор, ну ты мне скажи, кто вместо Михайлова, Петрова, Харламова, там, Викулова будет? Я ему называю. Он говорит, что вот эти пацаны? Я говорю, да, эти пацаны. Не может быть. Sovjet som allt mer kopplar grepp om matchen. Andra perioden blir deras nästan helt och hållet. Redan i första minuten bjuder Igor Larionov på det här. Rena cirkusnumret. Är det någonting som säger att vi någon gång i framtiden ska slå Sovjet? Nej, det är nog inte. И все определяется. Есть результат, значит, ты прав. Нет результата, какой бы ты ни был хороший, красивый, добрый, всех любишь, если нет результата, нет. Faller Makarov. Ja, det är elegant. 4-5. Stackars Sundberg. Ja, tycker också väldigt synd om Reino.
Och ingen lätt uppgift. Прежде чем выходить играть, что-то делать, у нас было проделано огромное количество работы вот, на льду. Но тем не менее, когда ты выходишь на лед, когда уже, как говорится, все схемы остаются в стороне, то есть остаются только люди, шайба и зрители, которые смотрят игру, и соперник, и нужно соперника этого обыграть. И тогда вот именно это проявлялось. Каждый демонстрировал свое искусство, искусство мастерства, которое потом, значит, выливалось в красивый гол. Тихонов, он дал нам как раз то, что мы и стали такими сильными, что тот же Фетисов до 38 играл, Ларионов до сих пор играет. То есть он нас приучил, как надо относиться к труду, то есть к себе, к работе, как надо жестко относиться. Все время конкурировать, все время расти. Ну, каждая игра, это была, естественно, подготовка, мастерство и импровизация, естественно, которая нечитаемая. Даже у нас было между собой, там, в пятерке, они говорят, мы не знаем, допустим, любой, кто там у нас, Крутов и Ларионов, ты, говорит, обманул 9 человек сразу. Понимаете? 9 человек. То есть мы 4, своих 4 и 5 тех. Как будто единым стальным монолитом идут на Красной площади танки гвардейской Кантемировской ордена Ленина краснознаменной дивизии имени Андропова. The Soviet Union still had weapons and power, and a national hockey team that could stand up against the other superpower, the USA. That team was the pride of the nation, and its first lineup was the most complete the hockey world had ever seen. The indomitable final resort was number 7, Alexei Kasatonov. Вот, и по характеру он был такой мягкий, нормальный человек, вот, скажем так, в жизни. В игре, естественно, он, во-первых, мощный, такой массивный защитник, и, ну, жесткий, когда его разбудишь, как медведя русского. With a defender's most important ability to read the intentions of his adversaries. Never afraid to shoot when opportunity knocks. Beside him, number 2, Slava Fetisov, the most versatile ice hockey defenseman of the 1980s. With enormous strength and endurance, he would often leave his defensive role and switch places with the forwards. Необходим лидер в пятерке. Слава был лидером. То есть он умел делать все. То есть оборонялся. Он мог быть жестким и в то же время мог быть искусным в нападении. He was the kind of player everyone loves to have on his team, and no one likes playing against. The left wing was number 9, Vladimir Krutov. His teammates called him the tank for his fearless attacking style. Володя Крутов, он коренной, как говорится, армеец, цесковец, москвич. Мог в состоянии один мог обыграть там 3-4 человека. Несмотря на то, что он такой немножко был массивный, вот, но руки и голова у него были просто от Бога. His facial expressions and goal gestures have made history as the ultimate in discreetness. At center forward, number 11, Igor Larionov, with a unique ability to read the game. Всегда просчитывает намного ходов вперед. Чем он и хорош, как центральный нападающий. Человек, который мог сделать универсальную передачу, которая мог запутать соперника. Nicknamed the Professor, he looked small, almost slender, but was always physically very strong, tough and resilient. Like all good playmakers, he let his teammates do most of the scoring, but given the chance, he knew full well how to put away the puck. The quickest, most difficult to catch was right wing Sergei Makarov,
number 24, born to skate. He could shift direction with both his body and stick, so that the opposition found him frustratingly hard to catch. Индивидуалист. Ну, как бы он утверждался, но это черта его характера. Ну, а потом он как бы стал еще более опасным, когда он стал отдавать передачи, когда от него не ждали. Competitive to the extreme, he would ultimately be the greatest scorer in the famous lineup. And all the time at ringside, Тихонов, never quite satisfied. Ну, про Тихонова я не хочу говорить, потому что он тренер. Я же вас спросил, про Тихонова не спрашивайте. Вы знаете, с какой любовью? Как они гордились? У меня Слава Фетисов говорит, Виктор Васильевич, вот за это, говорит, надо, говорит, жизнь не жалеть. Они были национальными героями. They were heroes in a nation set on keeping up a brilliant facade. Yet the Soviet Union, with its enormous resources, could not give the population a decent everyday life and food on the table. The 80s was a time of endless queues and shortages in the USSR, a country which spent an unreasonable effort on just controlling its citizens. For a hockey soldier, life was much simpler, as long as he showed loyalty to the system. В общем, в то время не так просто было купить новую машину через магазин, да. Все-таки нам вот это ЦСКА помогало нам, ЦСКА, Министерство обороны помогало приобрести машин, квартир. Но квартиры там, конечно, давали ветеранам в первую очередь, заслуженным. Молодежь, надо было поиграть там 3-4 года, чтобы получить квартиру. Вопрос квартиры, вопрос машины решал тренер. Вот, и поэтому многие, те, кто ждали, там, допустим, квартиру там, или машину, то им нельзя было, то есть, выступать или говорить что-то, не соглашаться с тем, что происходит. For Виктор Тихонов, training was the one road to success and nothing else. The players were kept apart from their families 11 months a year at a military training camp, Arkhangelskoye, where they were drilled from early morning till late evening. Being heroes of a nation came with a high price. Была такая жесткая дисциплина, практически. Естественно, что у нас семьи, дети очень редко виделись. Может быть, можно было найти какое-то время, чтобы побольше проводить с семьей. Но так получалось, что все-таки Виктор Васильевич такой сторонник сборов. The quantity of training was probably twice that of hockey players in other countries, but it was all planned in the smallest detail by Тихонов, in whose world nothing was left to chance. То, что мы делали, я думаю, что никто не делал. То есть то, что мы, как мы готовились, наверное, такого не было, потому что все упражнения, все то, что мы делали летом на земле, они уже были как-то вот начинали уже готовить, что вот пятерка должна быть вместе. There was also at least one game a week in the Soviet Hockey League, a game they had to win. A loss would force the players to secret meetings to avoid a repeat and a dressing down from a dissatisfied Тихонов. Редко мы проигрывали, конечно, очень редко.
И, естественно, если команда проиграла, то с нас большой спрос. То есть мы, значит, не сделали всего возможного, чтобы команда победила. И приезжая после игры в Архангельское, где-то часов 10 вечера после матча в Лужниках, вот, был ужин у нас. Вот. Потом где-то часов 11 мы так закрывались у меня в комнате. Вот, у нас было такое собрание нашего звена, то есть у нас была коньяк или шампанское. Вот, мы так разливали, включали воду в кран, чтобы никто не слышал, о чем мы говорим. Вот, чтобы если кто-то закрывали дверь. Вот, и сидели где-то час-полтора, так обсуждали, что произошло. Their one daily contact with the outside world was on the bus trip to and from the Army Club training rink in Moscow. There would be thousands of these journeys over the years. У нее была прямая дорога, а сейчас они ее сделали вот как. То есть надо с моста съехать. Да, да, да. И без... А, да, вот она старая. Вот она старая дорога. Окей. Вон же дорога-то. No, it's not this one. Заблудились. Я такой же, как и вы. Ездил туда почти 15 лет. Вот она, старая дорога, просто они объезд. Мы сейчас на нее выехали. Видишь, как она сделана? Они вот так вот сделали подмост. Вот это старая дорога. Здравствуйте. Можно нам проехать туда, на базу вот спортивную? У меня фамилия Макаров Сергей, помните, я хоккеист такой. Они снимают про нас фильм, хотят просто снять, где мы жили там. Ну, на базу туда, на спортивную, проедем. Давайте я запишу вашу машину. Макаров, да. Сергей Макаров. КТ-97Н67. Лексус. Лексус 300. В принципе, везде была одна и та же система. Подъем. Пробежка обязательная. Надо было пробежаться, размяться, разминку делали. И потом шли, мылись и на завтрак. И где-то через час садились в автобус и ехали на лед. Обед, отдых, вторая тренировка. Так что все было расписано как бы по минутам. И тренировка вечерняя еще. Так что у нас было так изо дня в день, из года в год. То есть мы так вот, я провел 8 лет в этой системе. Зал спортивный. Шел этот процесс просто, чтобы людей чем-то занять, но нас заставляли тренироваться. Вместо того, чтобы какой-то нормальной жизнью, конечно, в 27-28 это уже невозможно. Тренироваться по 3-4 раза в день. Это была чисто советская система. Это вот наша тюрьма. Star Prison. А, ну вот, вот эта стена как была при нас, так она и осталась. Зинуль, привет. А говорят, знакомые есть? Я говорю, ну пойдем посмотрим. Тренировать, говорит, без... Нет, разрешение. Начальника не разрешает. Кого снимать? У вас красивая женщина, не снимать? Вы что? Военный объект. Ну я знаю, как обычно, да, был. Как обычно. Сначала душ, потом бассейн. В баню пойдем? Same. Same. Totally same. Absolutely same. Пол рафетисов. Кто тарасов. Ну, понятно. Пол, ну, что ж делать? Такое место у вас работает. А хоккей-то тут вообще можно 2 часа перечислять, кто здесь жил. И все звезды. Все они такие. Здесь шкафчик, здесь умывальник, я могу с закрытыми глазами что-то сказать. Ну, вот. Same thing, you know, nothing changed. It's they all exactly same room everywhere. Если он увидел, что ты ушел, допустим, или уехал, это была проблема, конечно. Снимал премию, это напрягало, даже не то, что денежные там, на наказание. В основном это, конечно, было самое тяжелое, это на час собрания, и говорили о том, какой ты плохой.
Это комната старшего тренера. Что на третьем, что здесь вот, вот вход там. Двухкомнатный, двухкомнатный, люкс. Люкс, ну. У меня младшему сыну, он родился в 84 году. Это как раз вот был наш как бы пик такой, когда сборная СССР практически выигрывала все турниры, и Олимпийские игры, и чемпионаты мира. Так что приходилось жертвовать вот именно семейными какими-то делами. А это вот каждый вечер? Ну, конечно, каждый вечер, а как же. Один телефон на базе. Вместо того, чтобы отдыхать, ребят сидят вот в очереди, вы видите. И приходилось занимать очередь, там, ждать, пока все ребята там переговорят. И потом уже, когда твоя очередь наступала, ты мог пообщаться со своими родными, да, с близкими. Они спали, когда ты к ним зашел или нет? Нет, не спали? А Наташа не пошла, да? Ясно. Ты один дома? Мама где? It's a long time, but it's a good memories. It's very good memories. So I had a great team, and I was playing with a great line. What else? Пришел к Тихонову и, значит, к Михайлову, к Борису Петровичу, который был тренером тогда, помощником Тихонова, и сказал, что я хочу, чтобы меня отпустили из армии после этого сезона. То есть я говорю, я уже устал находиться в течение всего года на сборах, не видеть свою семью, потому что моя профессия хоккей, я хочу играть в хоккей, но я хочу видеть больше свою семью. Где написано, что я должен находиться вне семьи, вдали от дома? Можете мне показать этот закон? Он говорит, такой закон есть, но он секретный. Вот это говорит закон Федерации хоккея там, или Спорткомитета Советского Союза о том, что игроки сборной обязаны сидеть на сборе 300 дней в году. Ведь вы забываете о том, что Тихонов, вместо того, чтобы быть семьей, с вами все время. В это время я был бы тоже дома, пошел бы куда-то. Театр, в кино или там встретился. Я тоже лечу. But times would change. With Gorbachev came glasnost and perestroika. New hope was raised for a better life. All of a sudden, people would say things that were previously forbidden. Young people dressed and lived a life that would have been unthinkable under Soviet rule. Eventually, even the hockey players found courage to voice their dissatisfaction. In the middle of the 1989 season, Igor Larionov published a strongly critical article. He accused Tikhonov of dictatorial methods and described life in the army club as unbearable. Suddenly, the conflict became known in the whole of the Soviet Union. Я думаю, что это себя уже изжило, потому что сейчас в стране происходит демократизация, происходит перестройка, и эти сферы, значит, не коснулись хоккея, в частности, не коснулись методов стиля работы Тихонова. Наступает такой момент, когда твои же воспитанники тебя начинают очень серьезно критиковать, когда им становится тяжело уже. Весь конфликт у меня сводится в том, что я, в общем, прошу, требую, чтобы
человеческое отношение к спортсменам, к хоккеисту, весь конфликт в этом и заключает. Менялось постепенно так все в обществе, кроме хоккея. Вот, и я понял, что я иду, конечно, на риск на большой, но я уже принял решение, потому что для меня армия ничего не значила. But the system hit back. Ларионов faced being cut from the squad if he didn't retract his criticism. Slava Fetisov joined Ларионов, but not just for more humane training conditions. He also wanted to be able to leave the USSR and start a professional career. He boycotted the army team and was forced to practice on his own. The case was finally taken all the way to the Minister of Defense, and Fetisov was stripped of his captaincy. Все испугались, отошли от меня, потому что, ну, здесь понятен человеческий испуг. Первый раз кто-то решил восстать против такой машины, которая называлась коммунистической системой. Вот, было страшно. But the fight against the system and Viktor Tikhonov would also cost the unity within the lineup. When Fetisov and Ларионов sought support from their teammates, they realized that Kasatonov either didn't want or didn't dare go against Tikhonov. This opened up a wound that would never heal. Было явно то, что он взял сторону Тихонова. Очевидно, он понял, что здесь ситуация очень тяжелая для меня. Вот, и по-прежнему Тихонов был старшим тренером сборной ЦСКА, и поэтому все санкции, которые могли быть приняты, ему было по силам. Ценой того, чтобы получить что-то новое и построить это на костях, как говорится, Тихонов, я, честно, вот это я был против этого и против до сих пор. Он приходил ко мне, говорит: Виктор Васильевич, что мне делать? Меня наклоняет, говорит. Я говорю: Леша, ты должен поступить по совести, чтобы тебе потом не было стыдно. Не сейчас. Это пройдет время. Пройдет время, все у себя, значит, осядет все. Чтобы ты перед собой оставался чистым. Как считаешь? Ну? То есть, я считаю, что он очень правильно. Поэтому он остался к нему и отношения. Какие мотивации у него были, наверное, у него спрашивать нужно, но если ты считаешь человека другом, ему тяжело, ты должен ему помочь, а не, по крайней мере, промолчать. Как бы он занял позицию Виктора Васильевича, вот, ну, как бы, понимаете, здесь можно все забыть, но такие вещи, они не забываются. Если в нужный момент не оказывается другом рядом, значит, что-то не то, на него как бы рассчитывать в дальнейшем, ну, нет смысла. Не знаю, за что я должен извиняться или за что я должен каяться. Я могу сказать то же самое, честно. Я думаю, что все-таки какую-то эту идею, которая на нас была, вот это фанатизм к хоккею, где-то он ее поменял на другие вещи, понимаете? То есть он уже начал от хоккея получать. Не давать хоккею, а получать от него. At the same time as the split happened in the famous lineup, there was a deep crisis in the Soviet Union. The Red Army was forced to leave Afghanistan in defeat. The East European countries started breaking with the Soviet system, and cracks opened up in the empire. But the Soviet Union wouldn't let go of its hockey stars. The country demanded one more victory in the World Cup in Stockholm 1989. Fetisov was reunited with the team. The conflict was not resolved. It just took a break during the tournament. No, it's hockey for me now, business, you know. It's coach say we must be play together, we play together, no problem. But in out ice, you know, it's still same, you know, like it was before. At the same time, scouts from the NHL were present, trying to make Ларионов sign a pro contract. The World Cup in Stockholm was the last performance for the Superline. Despite the internal tensions, they made their best World Cup ever and won yet another gold for the Soviet Union. We'll be right back.
But the Soviet system had ever greater problems to keep down a disillusioned public. Soviet society started losing its grip. The party and the army finally gave up the control over its hockey soldiers. All five were allowed to go to the NHL in North America, away from a tormented country. Where's my desk? Thank you. Much better than ladder. Apartment in the Soviet Union, like this room. It's a kitchen and two rooms. Yeah. Yeah. I've been here in 3 months. In 3 months, in everyday news, everyday in Poland, starting Hungary, East Germany, now Czechoslovakia. Who else? Maybe Soviet Union. Yes, that is what actually happens. But Larionov and company were never there to see the fight for power in Moscow or the new president, Boris Yeltsin. They just heard rumors of the new market economy, the inflation, the privatization, crime and hardship for the common man in their home country. They were far away when the fighting broke out, the internal strife that eventually led to the Soviet Empire breaking up in 15 different countries. Распад произошел, по-моему, в 91-м году, а мы уехали в 89-м, то есть уже год-полтора мы жили здесь, и, естественно, мы тоже как бы дистанционировались от страны. Я же тоже думал, мы смотрели на Америку, и мы думали, что мы идем к демократии, которая, в принципе, есть в Америке, понимаете, в чем дело? The famous five were spread out in different NHL clubs. Together, they were the greatest. As individuals, it wasn't that simple. Larionov and Fetisov were the most successful, strong individualists that could stand up to competition and adapt to life in North America. They were reunited to win the Stanley Cup together. In Detroit, the NHL team that has borrowed most from the Soviet hockey school. When Kasatonov turned up in the NHL, he was initially paired with Fetisov. They were barely on speaking terms, they hardly looked at each other, but they were so used to playing together that they managed anyway. Vladimir Krutov was never at ease with American professional sports life. After just one season in the NHL, he came via Switzerland to the Swedish minor leagues in the small city of Östersund. Upplever att han är på lite för hög nivå kanske för den hockey som spelar i division 2. Han är för snabb i tanke och handling och alla gånger så inte lagkamraterna med. Jag tror att конечно, чем выше дивизион, тем хоккей, наверное, выше. Ну, в принципе, каждый человек должен на своем деле работать и показывать свою работу хорошо. Так что я думаю, что здесь нет разницы, в каком дивизионе играть. Самое главное, что делать свою работу, и чтобы это доставляло удовольствие зрителям. It's now 8 years since Kasatonov ended his professional career. He's chosen a quiet suburban life in New Jersey, at least as long as his son is in college. Хвост уже откусили раз, ему пришили его. Пришили? Да. Боец.
In the basement, Kasatonov has his own hockey museum, memorabilia from the incredible successes of the Soviet period, mixed with souvenirs from an NHL career without real highlights. Igor Larionov is still playing pro hockey, the oldest player in the NHL, now a wealthy man with his family in a nice house outside Detroit. He and Kasatonov are in the same country, but still worlds apart. Kasatonov has left pro hockey, but his love for the game is undiminished. The eight-time world champion now lends his talent to an amateur team in the local men's league. Like Russian, CCP. Red Machine. Добрый вечер, это Алексей Ксатонов беспокоит. Как у вас дела? Все в порядке? А, можно, Виктор Васильевич? А, Виктор Васильевич, добрый вечер. Здравствуйте, с победой вас. Kasatonov is still in almost daily contact with his mentor, Viktor Tikhonov. Yet unaware of the fact that he will once more be called up for service to his home country, at Tikhonov's side. Vladimir Putin's Russia, a country in constant flux. A volatile mixture of old and new, rich and poor. With its own mixture of market economy and centralized power, the new Russia is trying to regain its self-esteem. In this new Russia, there is still a Red Army club, but now a mediocre team. The only likeness with the old Army club is at ringside, where Tikhonov is still not quite satisfied. Krutov has a cup named after him for the really small hockey stars that will one day grow up to be the heroes of the future, bringing back to Russia the glory its leaders are dreaming of. Fetisov, of course, has reached the highest pinnacle of the Russian sports world. As the head of the National Committee of Sports, it's now his task to lift Russian sports to the same level as once the Soviet Union achieved. He, more than most people, knows what it takes. Total commitment, unity, and perseverance. Занятия спортом должны стать ежедневной потребностью большей части населения. Должны попросту стать образом жизни. It's with these goals in mind that some people dream of a system that once brought success and glory to the nation. That's when they call up yesterday's heroes.
After being frozen out for almost a decade, Viktor Tikhonov is once again called upon to become the head coach of the Russian national hockey team. His choice of assistant is Alexei Kasatonov, who doesn't think twice over the offer. Я думаю, что он может главное вернуть в наш хоккей, наверное, те традиции, то есть то серьезное отношение всех структур власти, я думаю, спортивной власти, которые должны уделять должное внимание, которые отвечают за хоккей. Я и говорю, что сегодня мы вернулись, пройдя вот сколько, 10-летний путь, потому что все-таки то, что было в советское время, оно имеет больше положительного. Minister Fetisov doesn't seem overjoyed at the prospect of two former foes running the national hockey team. But for the sake of national unity, he puts aside the old conflict. Пусть берет кого хочет. То есть это его проблема. Я не знаю, это правильное решение приняли в федерации, назначив Виктора Васильевича. В общем, покажет время, я так думаю, что оно не так все однозначно, как людям кажется. At this time, four out of five from the super lineup are now in the service of Russia. Only Larionov is not yet ready for the new Russia. The resurrection of an old system that he once fought against is a concept absolutely foreign to him. Меня удивляет. Разве может меня удивлять что-то здесь, в России? Здесь все время происходит что-то необычное. He keeps on going his way, a man who seems to be constantly on the move. Even during a short visit in Russia, he puts in a daily dose of training, still with his dad in the locker room, in his hometown of Voskresensk, at the same rink where he started his career as a boy. A career that is now coming to an end. Larionov has decided that this is going to be his last season in the NHL. He's about to leave an entire life behind him, all of it devoted to hockey. Igor Larionov is now a rebel without a cause. Everything been accomplished in hockey, so now I'm facing the new page in my life, real life, life after hockey. So I'm, I think I'm prepared for that, but you never know. For Kasatonov, it's easier. He can see only one choice. Моя позиция, что я с человеком, с которым я добился всего, то есть как спортсмен, вы сами понимаете, это и слезы, и радости, все вместе.